Приветствую на канале Гаражный бизнес. Сегодня на канале интересная бизнес-идея. Фрезеровальный станок с ЧПУ. С данной машиной есть несколько идей по заработку. Первая из идей – это фрезеровка по пенопласту. Из данного материала можно изготавливать различные фигуры. Главное найти место сбыта. Как пример, это могут быть 3D-вывески различных компаний. Главное полечить фантазию. Данный станок стоит в районе 60 тысяч рублей. И им также можно фрезеровать металл, пластик, дерево и так далее. Ссылку оставлю в описании. Но если у вас нет такого бюджета, то есть менее дешевый вариант, но тут придется попотеть. Ведь данный аналог – это ручной резак по пенопласту. Стоимость его от 600 рублей до 2000. В зависимости, какую комплектацию выберете. Ссылку также оставлю в описании. Спасибо за просмотр.